Два пакетика. Я так понимаю, это стекло с Гербеста. И походу разбитое. Оно проминается, гнется. А это хз. Ну, сейчас развернем, посмотрим. Угу. Это на пульт силиконовый чехол. Вот он, пульт. Вот таким моментом. Вот такой чехольчик. Ну, теперь стекло. Видно уже, что сломано. Вот тебе и Гербест. Будем открывать диспут, будем решать этот вопрос. Обидно столько ждать и получить вот это. Всем спасибо, пока.